стоит, блин. Ты в мышку играй. Ну, тоже верно. И кровать просто. А джойстик подключил? Да не, следующая игра в этом была. Блин. Они еще лагают, похоже. Бля, подъехать и будет гонгон. Да не сливает, они лагают. Так, что я уровень нам подписку, чего ты? Блин, сзади длинные убили. Там на длине тоже минимум. Джонни, не надо так писать, пока не выиграешь. Что-то уже вот это, хуй засыпь, короче, на тебя пишет. Ну, мы сейчас 8-1 сыграем, и все. 8-0 сделать. Давай сделаем, если не бомбу встать. Ладно. Ну вот меня убьют. Блядь. На кровати лезет, если часы, если не ставить. Джонни, вот справа, где часы на кровати там вдали в этой комнате. Тихо, не заходите вообще на часы. Ну, оберегайте же. 1 часов вышел. Там на них. Сила, оберегай свои нервы. Вышел, пошел на близнец. Нифига он бегал, я после 2 часов. Пошел один. Бомбу вижу. Снимает. Офигеть, Рикса расстреляли. Снимает. Летел, ебани того. Снимает. Снимает. Не попал. Нет, нельзя. Блин, да ладно. Вот видите. На часы лететь, блин. Там просто трое наших свалило, не зачем. Они там засели, блин. Их, блин! Тихо! А что это за ерунда? Я убери. Да как он попал, меня просто интересует. Я тоже не знаю. Разбегайте, пожалуйста, ребята. Ваня, стой на близнеце. Сверху, пошел, Ваня. Напротив, прямо. Еще все делают. Я вижу, бомба, видно. Подъезжает, и трое смотрит, двое. Бомба. Попробуй бомбу гасить. Хорош! Ой, хорош! А это кто бегает? Это нашел куру отдел. Пришел, увидел, победил, да? Пришел, увидел, объединил. Папа не везде не мелочи. Блядь. Дело есть этим. Нет, есть. Бежит нам. А что это такое, блин? Ищи, блин. Хуй не прет. Право. Блядь. Они на верхней бомбе вдвоем. Прям возле бомбы бегают. А, да их там дохуя идет. Выйди близнец, Фрикс, посмотри. Макс, ну-ка чуть вперед дай. Фрикс, один сидит за близнецом, который напротив его, прямо за ним, за стенкой. О, двое, наверное. На стекле выходит. Один с нашей против, Макс, с нашей с ним. Один со стеклом. Он на близнец затащил, он пустился. Макс, еще один бежит к тебе. Находит на часы. Дали, походу, обходит. Зашел. Где он сходил? С близнеца стало вышел. Близнеца. Хорош. Валивай, не мать. Макс, я вверх вижу, так и ты что наверху. Макс, ты ангел, блядь. Yeah, baby. Макс, yeah, baby. На часах бег напротив русского близнеца. В него зашел близнец. Напротив близнец. Пропал где-то там в близнеце. Макс, минута. Плохой ход. Подлезьте, походу. Сзади. Хорош. Ребята, посмотрите видос, офигеете. Ему попал в правое колено, короче, сотку. Просто сотню выбил сразу. Вот это скар, это оружие. Без прицела. Молодец, Гена. Стараюсь. Ну как он не умирает? Да как? Ну что это за херня, блин? В школе там есть. На выходе. Да, там только чуть дальше левее. Я видел. Там мы близнец оккупировали. И нам близнеца, и близнецом. Что-то никого убить не надо. У нас нарезка летел. У нас чисто нарезка один. Смотри. Баги. Джонни слева, смотри. Двое, там Баги, перед тобой двое. У нас наша реска, смотрите, наша реска. Красавчик Джонни. Джонни, охранка реска, лока. Джонни. О, красавцы, ребята. Конечно, я убил кого-то, бля. Вчера мы сломали их, слышишь? Я ставлю, бля. Давай. 2 часа, пацаны. Да, разломали нас. Блядь, давай. Ты как туда попал, прикидались, ребята. Блин, не умрет. Я не успел пробежать. Да блин, еще не убежал, что это за херня такая? Ставлю, обходит по ходу сзади. Масики, ладушки, блин. Оставил наверху. Из близнеца.
Не умер, короче. Я слышу, он за близнецом противоположным. Я скажу тоже. Сидит. А вы не успеете пункт разминировать. Сзади, Фрикс. За близнецом закрыл. Смотри, хорош. За близнецом. Так. Возле на бомбе. Я пошел. Где прям идет, уход, ебать. Хорош. Окей. Жалко, раунд отдали. Угу. Двое есть, еще на решетке. Или один там. Не, двое, по-моему. Заходи. Я помазал. Не шутя. Ой, килл. 82. Они все там прикинь! На троих внизу, бля. Ладно, они все там, походу, внизу. Давай бежал, прикинь, один. Привет. Чемпион. Не вставал. Да, я. Вверху, сука, хоть один остался, короче. Вот, я был. Он это мой, он отвечает. Видел, большой семье не щелкает.